Привет! Меня зовут Марина Крупкина, и я играю на декакорде или десятиструнной классической гитаре. На этом канале вы сможете найти множество роликов с моей игрой на этом инструменте, так что добро пожаловать! Сегодня мы поговорим о том, как научиться играть на гитаре выразительно, как играть так, чтобы ваша игра не оставляла слушателя равнодушным, что такое фразировка и как ее у себя улучшить. На этот вопрос мы тоже сегодня ответим. Специально, чтобы копнуть глубже в этой теме, я пригласила всемирно известного композитора и гитариста Никиту Арнольдовича Кошкина. Здравствуйте, Никита Арнольдович. Здравствуйте. Никита Арнольдович, вот у вас огромный исполнительский преподавательский опыт. Вы играли в лучших залах мира, сидели в жюри, председательствовали в жюри самых известных гитарных конкурсов. Вот скажите, с высоты вашего опыта, возможно ли хорошо играть на гитаре, не задумываясь о фразировке? Что вообще вот в вашем понимании значит выразительная игра? Что она в себя включает? Всем известно такое понятие, как музыкальность. Музыкальность – это способность выразительно исполнить музыку. И в распоряжении музыканта, как правило, целая палитра средств, которые ему помогают это сделать. Это и динамика, и артикуляция, и фразировка, и штрихи. Вот вы предлагаете копнуть вглубь, но я думаю, что для начала нужно ограничиться такой простой схемой, как бы исходной. Вот обычно в музыке присутствует мелодия, аккомпанемент и басовая линия. И мелодия – это первый план, а все остальное – это второй план, то есть это то, что сопровождает звучащую мелодию. В данном случае фразировка – это очень важное выразительное средство. Без него, конечно, все это будет скучно звучать. Ну, то есть сегодня мы поговорим о первом плане, именно об исполнении мелодии. То есть о том, как играть ее выразительно, как делать фразировку. Вот насколько я понимаю, фразировка — это разделение музыкального предложения на фразы и исполнение каждой из этих фраз выпукло, осмысленно, с такими смысловыми динамическими вершинами. Я правильно понимаю? Правильно, абсолютно правильно. И прежде чем мы задумаемся о фразировке, необходимо добиться связанного исполнения мелодии. Как правило, на гитаре это довольно сложная задача, так как в природе инструмента вот эта связанность не заложена. Если сравнивать гитару со скрипкой или с флейтой, то мы заметим, что там подача звука идет постоянно, поэтому связать мелодию, сыграть ее связно, в общем-то, не представляет особой сложности. На гитаре, так же, как на фортепиано или на арфе, звук после извлечения сразу начинает гаснуть. И вот это надо учитывать. И первое, что требуется, конечно, это связанное исполнение мелодии. То есть вот именно применительно к гитаре связанность и вообще фразировка не должна быть привязана к аппликатуре, так? То есть если у нас, к примеру, скачок из первой позиции в восьмую, то у нас не должно в мелодии образовываться дырки только потому, что у нас здесь скачок. Мы должны научиться играть связно и не привязывать свою фразировку к нашей аппликатуре. Совершенно верно. Это, между прочим, очень частая ошибка гитаристов, поскольку гриф у нас достаточно протяженный, а исполнение скачков – это довольно сложная задача, то связанное исполнение мелодии и фразировка, как правило, ставятся в зависимости от положения пальцев на грифе. Этого быть не должно. Фразировка должна быть выстроена соответственно звучанию мелодии, и положение пальцев не должны никак на нее влиять. Тогда для демонстрации работы над фразировкой рассмотрим фрагмент из произведения как раз Никиты Арнольдовича «Сонаты для гитары и фортепиано». Возьмем фрагмент из гитарной партии. Там как раз есть момент со скачками, но мелодия в этом моменте предполагает как раз связность. Попробуем сыграть это связно. Ну, как вы думаете, у меня получилось? Да, все хорошо получилось, и этот пример можно рассмотреть с двух сторон. Здесь ощущается движение фразы к вершине, к этой ноте си, и после чего следует спад, и как раз вот этот спад
на длинных нотах был сыгран связано. Ну вот, но если говорить о связности вот в сложном моменте, если связность эту нарушить, например, и сыграть с остановкой, да, вот как было бы там удобнее, да, то тогда уже о фразировке и красоте можно забыть. Ну, безусловно, такая дырявая мелодия, разорванная, конечно, звучит некрасиво. То есть первый этап подготовительный к работе над фразировкой — это добиться того, чтобы мелодия звучала связно и не была привязана к аппликатуре. Соответственно, сначала нужно научиться играть связно, несмотря на технические сложности, без привязки к грифу. Правильно. И после этого необходимо обратить внимание на ритм. Ритм – это вообще самая важная вещь в музыке. Любая, даже самая красивая мелодия, убери из нее ритм, и она рассыплется на отдельные звуки. Так что ритмичность исполнения – это очень-очень важно. Здесь, конечно, помогает метроном. Это я рекомендую всем, кто учится играть на гитаре, использовать метроном. То есть, исходя из того, что вы сказали, вторым подготовительным этапом к работе над фразировкой является ритмичная игра. То есть, если играть криво, укорачивать паузы или, наоборот, останавливаться перед сложными моментами, ускоряться, замедляться, где не нужно, тогда к фразировке переходить рано. Безусловно, но есть одна тонкость в работе над музыкой. Дело в том, что, как правило, когда мы работаем над музыкальным произведением, это касается, конечно, в первую очередь профессиональных музыкантов, мы стараемся делать все сразу. И работать над связностью, и учитывать ритм, и делать фразировку. Все это делается одновременно. Но, конечно, для начинающих желательно вот эту вот постепенность соблюдать, добиться связности, ритмичности и затем прислушаться к звучанию самой мелодии и постараться сыграть ее выразительно. Ну, теперь тогда переходим, собственно, к самой выразительности, к самой фразировке. Вот мы научились играть связно и ритмично, у нас получился ровный музыкальный текст, и вот переходим к фразировке. Вот лично для меня фразировка всегда ассоциировалась с человеческой речью. То есть вот естественные динамические подъемы и спады, когда мы произносим какие-то предложения, они имеют прямую взаимосвязь с игрой. То есть сегодня я здороваюсь с вами, к примеру, «Здравствуйте, Никита Арнольдович». Есть подъем и спад. И если проассоциировать это с невыразительной игрой, то тогда можно здороваться так. «Здравствуйте, Никита Арнольдович!» Подчеркивая, да, последнее. Потому что гитаристы очень часто этим страдают и абсолютно неосмысленно, необдуманно выделяют последнюю ноту просто так. Или, по крайней мере, не сглаживают его. То есть есть такой принцип закругленности фраз, так? Да, безусловно. Это имеет связь и с человеческой речью, и с вокальным звучанием мелодии, поскольку первый инструмент, который был в распоряжении человека, это был его голос. И по умолчанию приняты такие вещи, как, например, закруглять окончание фразы. Как правило, оно идет на диминуэндо. Есть, конечно, исключения, но это исключение. А правило такое. И в этом случае фраза звучит достаточно убедительно и красиво, и так же, как вот возможность поздороваться, потому что второй способ поздороваться звучал довольно агрессивно. Да, если все время так здороваться, люди могут не то что-то о тебе подумать, да? Но на самом деле, значит, если пропеть мелодию, которую мы хотим сыграть выразительно, это поможет. Потому что если мы пропели мелодию, вряд ли мы сможем проорать окончание. И значит, мы сможем перенести уже правильную и красивую, убедительную фразировку в игру. Ну, конечно, есть разные мелодии, но, как правило, красивая лирическая мелодия, она вокальна по своей природе. И тут, конечно, возможность пропеть ее для себя – это большой помощник. И, конечно, вряд ли мы будем петь как-то так… Экстравагантно. Да, экстравагантно.
Вот. Плюс тут еще есть один очень важный момент. Когда мы напеваем мелодию, мы включаем уши и начинаем слушать, что у нас звучит. Вот то же самое нужно делать и работая над инструментом, с инструментом. Очень часто гитаристы попросту не слышат того, что они на инструменте делают. И стоит их заставить это услышать, как они сами же приходят в ужас и начинают корректировать свое звучание. Вот это очень важно, потому что, к сожалению, во всех учебных заведениях, в которых я сталкивался вот с начальным обучением гитары, вот эта вещь была не поставлена. Никто не учит с самого начала слушать то, что ты извлекаешь из инструмента. Да, Никита Арнольдович, это абсолютно правильно. И сейчас, чтобы проверить, как это работает на практике, как это выглядит, я попробую сыграть фрагмент из второй части сонаты Никиты Кошкина для гитары и фортепиано. Сначала я сыграю и постараюсь сделать красивую фразировку, а потом сыграю еще раз и фразировку делать не буду. И теперь попробуем вообще не задумываться о фразировке, просто сыграть как попало. Ведь часто мы играем просто ноты, просто то, что написано, мы играем это и не задумываемся о том, как звучит эта фраза, что она несет, насколько это красиво. Ну, просто играть, конечно, нежелательно. Всегда желательно что-то вкладывать в свою игру, какое-то собственное отношение или собственное понимание, эмоции, переживания. Все это должно в музыке ощущаться, и тогда она приобретает выразительное звучание. Но если вот подходить с конструктивной точки зрения, многим может быть непонятно, как во фразе находить динамическую вершину, особенно если, к примеру, фраза длинная, или как у нас составлена из двух фраз, и вторая длиннее, чем первая. Как найти эти динамические вершины? Ну, в первую очередь можно пропеть фразу, и это становится ясно. Если это не получается, нужно попробовать несколько разных вариантов. Но обычно вершина чисто логически ощущается. Мелодия главное движется. вдуматься просто, да, послушать. Да, надо просто подумать. И ничего тут такого сложного нет. Ну, вообще довольно общеизвестно, и многие этим пользуются, что когда мелодия звуковысотная идет вверх, то за ней следует и динамика, то есть мы начинаем играть громче. И когда мелодия идет на спад, то и динамика тоже следует за ней. Да, как правило, это тоже одно из таких правил по умолчанию. Обычно так и бывает. Конечно, тоже есть исключения, но, как правило, именно так фразировка и строится. Для того, чтобы добиться выпуклой и внятной фразировки на гитаре, нужно работать, учиться ею управлять, учиться управлять динамикой. Как правило, здесь я рекомендую использовать гаммы. Гаммы очень помогают. И тут мы опять упираемся вот в этот вопрос негласных правил. Обычно гамма, когда движение вверх, мы ее играем на крещендо, когда движение вниз, на диминуэндо. И в качестве упражнения очень полезно поиграть наоборот. Вверх на диминуэндо, вниз на крещендо. Это развивает, это учит управлять динамикой. Плюс ко всему, есть примеры, когда фраза строится вразрез с общепринятыми правилами. Обычно композитор это отчетливо очень указывает в нотах. И в этом случае необходимо это исполнить именно так, то есть уметь это сделать на инструменте. Так что вот я рекомендую такое упражнение. Вообще гаммы это универсальная вещь. Очень интересное упражнение. Попробуйте. Как вам? Поможет? Насчет необычных
необычной динамики, необычной фразировки, это все-таки уже интерпретация, да? То есть в любом случае все-таки выразительность — это выпуклость, и играешь ты так, либо играешь ты так, но в любом случае это не должно быть монотонное бубнение, когда исполнитель вообще не задумывается о том, что он хочет сказать, что он играет. Безусловно, это так. Плюс ко всему очень важен контекст. Звучание вообще произведения в целом, потому что фразировка бывает сыграна на пиано или на форте, или на крещендо, когда общее крещендо. Это все тоже надо учитывать в контексте всего произведения. Так что все очень важно. И надо помнить, что фразировка — это только одно из средств выразительных. Вся выразительность, конечно, не только в фразировке. Еще много других, о которых мы, может быть, поговорим потом. А еще, мне кажется, очень важно и очень полезно записывать свою игру, потому что иногда мы делаем фразировку, делаем динамику, и кажется, что все получилось, что все прозвучало, вот сейчас игра стала действительно выпуклой, действительно выразительной, но есть такой эффект, это происходит в нашем сознании где-то, и ты играешь, и ты слышишь, как будто бы все действительно выразительно и все действительно красиво, но когда ты послушаешь свою запись, может оказаться так, что различия на самом деле либо вообще их нет, либо они минимальны. Поэтому очень важно слушать себя со стороны и записывать, а потом впоследствии развивать вот эту способность слышать себя прямо когда играешь, потому что часто мы играем и себя не слышим со стороны как бы. Ну, запись собственной игры — это тоже очень хороший помощник. Я помню, как я попытался себя первый раз записать, и когда я прослушивал запись, я пришел в ужас, потому что это и близко не стояло к тому, что я представлял себе в своем сознании. И тогда вот мне сразу стала ясна вот эта вот разница и необходимость добиваться того, чтобы звучание гитары под твоими пальцами соответствовало тому, что ты рождаешь в своем сознании. Так что я рекомендую, конечно, записываться, это очень помогает. Да, мне помогло, наверное. И заключительный этап построения фразировки, мне кажется, очень важно понимать, что из фраз у нас составляются предложения и какие-то более крупные смысловые логические единицы. Например, вот как в литературном произведении мы читаем книгу, из слов у нас составляется предложение, из предложения абзац, у которого тоже есть своя кульминация и какая-то своя логическая вершина. И точно так же у нас в каждой фразе есть своя собственная вершина, но и в каждом более крупном построении, которое состоит из этих фраз, тоже есть свои логические динамические смысловые вершины, и очень важно это понимать. То есть все-таки не мельчить и, несмотря на мелкую фразировку, видеть все произведение в целом или, по крайней мере, крупными какими-то фрагментами. Безусловно, желательно видеть вообще все в целом. И очень важно, разделяя на фразы, не разрывать музыкальную ткань. Плюс ко всему, всегда помнить о том, что из мелких кирпичей порой сложены огромные здания. Так что всегда очень важно помнить обо всем произведении в целом и представлять себе те задачи, которые ты ставишь перед собой, работая над этой музыкой. На самом деле, это видео я подготовила в качестве ответа на вопрос одного из подписчиков, попыталась помочь ему решить его проблему с выразительной игрой. Поэтому, если вас интересуют какие-то вопросы относительно игры на гитаре, что-то, о чем можно порассуждать, что-то, о чем вы хотите узнать, пишите. Куда написать, ссылки будут под роликом. А дальше, естественно, я буду продолжать выпуск своих музыкальных видео с игрой на декакорде, а также мы будем рассматривать и освещать различные аспекты гитарной игры. Никита Арнольдович, спасибо большое, что пришли, спасибо, что поделились такими ценными советами и знаниями. Я надеюсь, что всем тоже понравилось и всем было настолько же полезно и познавательно, как и мне. Будем работать. До свидания. Спасибо.